Идеология СССР, она умерла, ее просто нету. И с того времени и люди ментально живут с ощущением того, что государство им должно. Я являюсь патриотом Советского Союза, в том смысле, что это моя родина. Моя родина — это не Российская Федерация. Со смертью Сталина исчез смысл будущего. Они все просрали. Но и мы все просрали. Друзья, вы все, наверное, слышали разговоры о возможном возрождении СССР. Особенно о том, что Владимир Путин хочет расширить страну до прежних советских границ, а то и вовсе возродить Союз. Именно о возможном возрождении Союза и принципиальных отличиях современной России от СССР мы поговорили с журналистом Максимом Шевченко. Это интервью брала моя команда, но не пугайтесь, уже в следующем ролике на этом канале появлюсь и я сам. Считаете ли вы нынешнюю Россию наследницей СССР в идеологическом и бытовом плане? В бытовом, безусловно, мы наследуем советскому быту, советскому опыту. Многие стереотипы, особенно у старшего поколения, они идут из того времени, и люди ментально живут с ощущением того, что государство им должно. То, что в СССР было социальное государство, плохое и хорошее, это уже мы сейчас не берем, но оно было реально социальным. С бесплатными детскими садами, бесплатными школами, бесплатным поступлением. Вузы относительно бесплатным, деньги тратились на репетиторов, как правило, связанных с вузами, но, в общем, никто не платил за поступление там. И это живет в менталитете как-то, государство нам должно. Полностью поменялось мировоззрение, но эти вот бытовые привычки существуют, и я потом знаю, вот люди, особенно в провинции, люди старшего поколения, они даже и в быту предпочитают еду, которая была тогда в их молодости. Сосиски, пельмени, ну, такой как бы из общепита колбаса, и избегая каких-то сложных современных изысков. Что касается идеологически, то это вообще никакой нет преемственности, ничего общего, ничего не наследует. Советский Союз при всех его огромных минусах, безусловно, был реальным историческим проектом, в основе которого лежали миллионы человеческих судеб, жизней, гражданская война, Великая Отечественная война, индустриализация. А здесь просто политтехнология. Современная Россия — это просто выдумка, которая только сейчас, спустя 30 лет, обретает какую-то плотность, потому что уже 2 поколения сменились, поэтому хоть как-то люди должны себя ассоциировать со временем и местом, где им довелось родиться и жить. Идеология СССР, она умерла, ее просто нету. Идеология СССР была реальный социализм, реальное социальное государство, реальное государственное планирование, распределение ресурсов. Никакого рынка не было, рынок находился под запретом. Те, кто занимался рыночными делами, назывались цеховиками, форцовщиками и, в принципе, преследовались или спекулянтами. Это вообще совершенно разные миры, совершенно разные государства. Является ли Путин сторонником советского режима? Ни в коем случае. Президент Путин много раз говорил о том, что он является учеником Анатолия Собчака, продолжателем Анатолия Собчака. Он артикулировал это ясно, внятно. Он ссылается на Иванина Ильина и на Николая Бердяева постоянно. Он критикует открыто Советский Союз, поэтому сама идея, что он является продолжателем коммунистического проекта, она абсурдна. Он является последовательным антикоммунистом, сознательным антикоммунистом. Он много раз говорил о том, что коммунизм и советский социализм — это неэффективная в экономическом смысле прежде всего система, что он называл Советский Союз миной, заложенной под Российскую империю. Он антисоветчик, антикоммунист. И, в общем, он видит себя в роли и преподносит внешним партнерам в США, Великобритании, в Европе себя как человека, который демонтировал Советский Союз и угрозу социализма, которая была для западного мира. Вы называли себя патриотом СССР. Что вы вкладываете в это понятие? Я просто давал в жизни только одну военную присягу, давал ее крайне нехотя, честно вам скажу. Моя молодость пришлась на 80-е годы, я закончил школу в 82 году, я терпеть не мог Советский Союз. Потому что я москвич, родился и жил в центре Москвы, из интеллигенции. И, как писал великий русский филолог Михаил Бахтин, чем больше сверху давят моралью и разными такими табу, тем больше карнавальная стихия народного протеста выражается в хаосе и в неком таком даже гипертрофированном гротеске, с элементами
эротизм уличной площадной культуры и так далее. Мне так повезло, что в 80-е годы я, несмотря на то, что учился в МАИ, был частью рок-тусовки, то, что называлось системой. Тогда там автостоп, рок-н-ролл, это была абсолютно свободная жизнь. Мы просто я буквально приходил оттуда в свой институт, как будто я попадал в иную реальность, в зазеркалье, понимаете. Мы делали, что хотели, там денег было не надо, все помогали друг другу. Такой как бы утопический, богемный, и при этом поэзия, музыка, живопись, в принципе, интеллектуализм серьезный достаточно. К сожалению, какая-то часть людей я никогда не употреблял. Употребляли тяжелые наркотики и погибли от этого. У меня были и друзья, которые от этого погибли. В целом, Советский Союз был для меня чем-то посторонним, находящимся за окном. Но когда мне пришлось принимать военную присягу, я ее принял. И единственная страна, которую я давал слово защищать, это был Советский Союз. Там очень жесткие слова присяги. Поэтому я являюсь патриотом Советского Союза, в том смысле, что это моя родина. Моя родина это не Российская Федерация. Моя родина это одновременно и Российская Федерация, и Украина, и Молдова, и Таджикистан, и Узбекистан, и Казахстан, и Азербайджан, и Армения, и Грузия, и даже Прибалтика. Я объездил весь Советский Союз в свое время, причем не бизнес-классом, а, еще раз говорю, автостопом. И, в общем, я везде чувствую себя как дома, в бывших советских республиках. Я понимаю менталитет, поэтому, да, моя родина, я патриот исчезнувшего, никогда больше не способного возродиться, удивительного и уникального исторического явления, которое назывался Советский Союз, который возник как воля народа, а погиб как следствие бездарной глупости правителей из руководства коммунистической партии, которые и погубили Советский Союз. Его погубили не власовцы, не Солженицын, не Буковский, не Щеранский там с Зиновьевым, а Брежнев, Андропов, Черненко, Хрущев и прочие. Это и есть настоящие могильщики Советского Союза. Вы по-разному относитесь к раннему и позднему СССР? Ранний Советский Союз, это, понимаете, так как помимо того, что я закончил МАИ, я очень много читал, думал, общался с разными людьми. Мне в жизни приходилось с Александром Александровичем Солженицыным разговаривать. Достаточно большой был, многочасовой разговор. И там с Андреем Дмитриевичем Сахаровым я общался. И, в общем, с разными людьми. Прошел разные войны на территории. То есть у меня есть какая-то способность анализа. Я просто четко понимаю, ранний Советский Союз это просто социальная модернизация, которая тогда в начале 20 века охватывала страны так называемой периферии. Что такое социальная модернизация? Грубо говоря, Эммануил Валерстайн, великий американский мыслитель и социолог, определил социальную модернизацию как желание деревни стать городом. И деревня это было 87% населения Российской империи. И 87% населения Российской империи ощущали себя, крестьянское население, ощущали себя как совершенно особым народом. Условно говоря, между Платоном Каратаевым и Пьером Безуховым, эту дихотомию Лев Николаевич четко совершенно показал, диалог мог возникнуть только в ситуации французского плена. В другой ситуации они бы никогда в жизни не поговорили, если бы не оказались в одной камере сидящими. И поэтому та трагедия, которая постигла героев «Темных аллей» бунинских и в начале 20 века, она была объективной реальностью, когда огромные массы людей начали строить собственный проект. Со смертью Сталина это прекратилось. После 5 марта 1953 года я абсолютный противник репрессий, считаю их преступлением, пытки моего деда. Даже дело не в том, что деда, просто это были страшные времена террора, как всякий террор французской революции, английской революции, американской революции. В каждой революции был свой террор, к сожалению. Это объяснимо социологами и психологами, почему это происходит. К власти приходит огромная масса людей с этикой гражданской войны, юридическая кодификация еще не произошла в сознании. Мне доводилось разговаривать со стариками, которые были молоды. Вот мне рассказывал Евгений Николаевич Мысловский, заслуженный следователь прокуратуры, что он в 50-е годы общался со стариками, которые в 1937-м были молодыми следователями.
И он их спрашивал, как так все? А в 50-е, 60-е это уже были люди, которые там, ну, условно говоря, прошедшие войну, гуманисты. Они говорят, мы туда пришли молодыми ребятами из деревни. У нас было ощущение, что по ту сторону стола сидит белогвардеец, просто враг, которого это сидел не подследственный, вину которого надо доказать, просто враг, которого надо уничтожить. Поэтому я считаю, что это было страшное, но великое историческое время, это было возможностью. Любая нация рождается в муках и в крови. Так рождалась французская нация, английская, американская, так рождалась и советская нация. Но советская нация не справилась, она погибла, ее нету, она миф. Она так же, как римский, как народ Рима, народ и сенат Рима, так SPQR писали такие буквы, она исчезла, она превратилась в обломки и в развалины. Поэтому что об этом говорить? Ну, начальный период, конечно, имел смысл. А Горбачевский период, это уже просто было медленное умирание. Отвратительное, пошлое, похабное и не имевшее перспективы, потому что у этих вождей со смертью Сталина исчез смысл будущего. Они просто ничего не понимали. Такое ощущение, что он им оставил космический корабль, но они, когда он был жив, они боялись его спросить, как этим управлять. Потом, когда он умер, они вошли как бы вот в кабину, там что-то переливается лампочками, а куда летим, зачем летим, они не понимали. Поэтому они привели это к 1991 году. Чем СССР был лучше нынешней РФ? По крайней мере, тот СССР, в котором я жил, в нем были заложены огромные перспективы социального модернизационного рывка. То есть десятки миллионов людей были не мусором на обочине жизни, а на самом деле задачей государства было обслуживать советских людей. А не советские люди жили, а параллельно было государство. Эта тенденция уже намечалась, которая воплотилась в перевороте 1991 года, когда партийная и правящая элита эмансипировалась от советского народа, бросив его на произвол судьбы. Но вот это вот ощущение, это было национальное государство, там была политическая нация. Ее не достроили, она была очень сложная по конструкции. Она напоминала американскую нацию, то есть мультиэтническую, с разными языками, с разными культурами. Но была общая политическая парадигма, которая, собственно, и формирует политическую нацию. И эту парадигму они просто перестали развивать, перестали понимать. Люди-то меняются, а они не менялись. Их идеология оставалась на уровне 20-30-х годов, даже еще более примитивная. А мир менялся. Вот вам возьмите, это же простые вещи. Вот «Кавказская пленница» или «Бриллиантовая рука» — это 60-е годы. 20 лет назад герои «Бриллиантовой руки» штурмовали Берлин, форсировали Одер, Вислу, голодали, мерзли в бараках, и потому что им уже лет под 40, то есть они точно воевали. Герой Никулина, герой Миронова родился после войны, там, наверное, какой-нибудь 45-й или 46-й год, может, 44-й, ему около 30 лет. Да как нет? Даже он, наверное, был ребенком во время войны, потому что это 68-й год, ему, значит, около 30 лет, значит, он где-то 38-го года рождения, как и Высоцкий, собственно говоря. И вот они уже совсем другие люди. Это уже фактически люди, живущие в современном обществе. У них там машины, они какие-то круизы ездят за границы, они какие-то квартиры получают. И это на самом деле так и было. Это не картинки с выставки. Это был фон, вот я помню, фон там, как подруги моей мамы получали там квартиры в Теплом Стане или там где-то на Академической, тогда это были новые районы. Ну, никто ничего не понимал, зачем это. Жизнь как бы шла, а цели развития никто не ставил. Поэтому это все как бы взяло и аннигилировало. Люди же не могут просто жить. Мы люди сложные существа, нам нужны какие-то цели, выходящие за рамки чисто животной жизни и за рамки просто работы. Цели, там, не знаю, вот у американцев есть свобода, там, не знаю, там, человек создан для счастья, сказано в Декларации прав человека, там, да. Очень хорошо. Там свобода, равенство, братство во Франции. А здесь какие? Коммунизм, наше будущее, наша цель коммунизм. Ну какой коммунизм, когда у вас вот Галя Брежнева с цыганами пьяная пляшет на столе, Брежнев одновременно толкает 5-часовую речугу, заплетаясь там с трибуны съезда. Молодежь живет там, слушая Сида Вишерса, Лед Зеппелин
и там и так далее, страна слушает Высоцкого, нет общего дела, нет. Они все просрали. Они все просрали, но и мы все просрали, потому что мы просто не понимали, что с нами происходит. Мы не понимали сложных процессов, как меняется человек, как люди, как усложняется человеческая личность. Мы это не анализировали. Да и в СССР это было под запретом. Самым страшным закрытым дисциплиной в СССР, знаете, какая была? Философия. Вы могли изучить Сартра или Камю, или Хайдеггера практически, ну, по крайней мере, вот в 60-е годы, только по каким-то критическим заметкам. Это книга Бибихина Владимира «Время, бытие». Советского, это в конце 80-х уже вышло практически. Это уже был прорыв такой. А без философии общество обречено. Если нету интеллектуального движения в обществе, критического, у него нет просто будущего. Это литература или кино тут не спасут. Философия – это фундаментальная вещь. Политологии не было, социология была запрещена, ее просто не было, потому что ее фальсифицировали. Психологии не было. То есть весь мир менялся, весь мир понимал, что человек – это не просто солдат, а это ну, как бы там существо, которое обладает сознательным, бессознательным. Там, не знаю, Фром, Юнг писали, Фрейд писали, Адлер исследовал, Франкл, там, не знаю, в СССР ничего этого не было. Вообще ничего не было. Ну, поэтому они просто не поняли, что с ними случилось. Вот как с ковидом. Как меня чуть не убил врач, когда я заболел ковидом год назад, в 2020 году, когда он говорил, у вас грипп, у вас грипп. Я заболел в апреле, и не было протокола лечения. У вас грипп. А это был не грипп, это был ковид. Все, что мне прописывал, меня убивало. Когда я отказался от этого, меня скорая там увезла, я выжил. Вот так же и там с СССР люди изменились. Люди, которые строили Днепрогэс, стали героями июльского дождя, я иду шагаю по Москве, бриллиантовые руки. А они разговаривали с нами, со всеми, как будто ничего не изменилось, как будто мы по-прежнему какую-нибудь пятилетку должны быть. Поэтому они исчезли. Туда им и дорога. Чем СССР был хуже нынешней Российской Федерации? Ну, свободы не было, официальной публичной свободы. Даже при всей критике путинизма сейчас свободы просто в разы больше, в десятки раз больше. Вот так я, допустим, не мог в СССР к вам прийти, что-то сказать вам, и вы потом бы это выложили бы. Не потому, что не было социальных сетей, потому что вы даже если перепечатывали на машинке какую-нибудь невинную вещь, там, допустим, лекцию Шри Бхагаван Раджниша Оша в Пуне, вот я помню, мы перепечатывали, уже к вам из-за этого могла быть претензия. Просто из-за того, что вы Эрика берет 4 копии. Эрика печатная машинка. И не говоря уж там про стихи Бродского или Галича, или еще чего-то такого. Меня хотели исключать там из комсомола за то, что я читал «Мастера и Маргариту», у меня было и издание, привезенное другом моих родителей, который был сотрудником КГБ, работал в Германии. Он привез посевовское издание, посев это было издательство антисоветское, где курсивом были выделены те места, которые в советском издании, журнал «Москва», в «Мастере и Маргарите», ну, там сцена в Тарксине и так далее были опущены. Вот когда я в школу принес эту книгу, читал ее запоем в 15 лет, меня просто там чуть ли дело не стали заводить в связи с этим, понимаете? То есть свободы не было абсолютно. В экономическом плане был огромный потенциал экономический. Я до сих пор не понимаю, почему в магазинах ни хрена не было. Мясо СССР производил больше, чем современная Россия. Скота было больше. Может быть, просто СССР рухнул как раз на пороге технологической революции, в том числе и в агросекторе, когда в 1991 году урожай 25 центнеров с гектара, за него давали герою соцтруда просто. Считался огромный. Сейчас 25 центнеров с гектара – это просто ленивейший крестьянин, который не удобряет свое поле. Сейчас 70, 80, 100 центнеров люди получают, причем это как бы нормальный, рентабельный урожай. Может быть, если бы СССР перешагнул, вот несколько лет не хватило до того, чтобы войти в новый эон. Там, технологии новые, аграрные технологии, IT-технологии. Может быть, что-то изменилось. Плюс, конечно, надо было менять управление. Горбачев, в принципе, все правильно задумывал.
Он хотел децентрализовать управление, уменьшить роль партии. Как ни странно, это была еще сталинская идея, которую Сталин в конце жизни задумывал. Он хотел партию убрать на периферию. В 19-м съезде Сталин хотел уйти с поста первого секретаря и возглавить Совет министров, чтобы как бы вся конструкция опиралась не на идеологические структуры, а на технологические структуры, на управленческие, на экономические. Но ни у кого ничего не получилось, поэтому все равно, да, стабильность была. Не, ну слушайте, ну когда вот я родился, у моей мамы даже не было вопросов. Если я заболевал, из детской поликлиники сразу же приходил врач. Меня диспансеризация вели с детства, каждого ребенка, по большому счету. Я помню, приезжал в какие-то села, сельские школы, там достаточно большие, качественные были, кстати. У меня вот товарищ, мы с ним учились в институте, он из Тверской области, Рамешковского района, деревни Летнего. У них рядом в Застолбе, село большое, большая школа была, из которой в университет московский, в другие места поступило очень много ребят. Вот жена его, Лена, она закончила филфаком, правда, не МГУ, а Калининского, то есть Тверского университета. Но все равно, в общем, был другой уровень системного подхода к людям. Этого ничего больше нет. Все это исчезло, говорить об этом бессмысленно. Почему в России больше ностальгируют по СССР, чем в остальных республиках? СССР был большой семьей. СССР возник из крестьянской общины. Это доказано философами. И Бердяев писал «Истоки смысла русского коммунизма», и Александр Зиновьев, и Сергей Карамурза. СССР нес в себе ментальность сельской общины во многом, с его моралью. Это мораль сельской общины. Это мораль рода, которая модернизировалась, но мораль осталась. И у советских людей было ощущение, что мы одна большая семья. Я советский человек, это было очень важное ощущение. И этого нету. Такое ощущение, что семью потерял просто, и все. Поэтому люди бессознательно ностальгируют по... И сейчас никакой семьи нет и быть не может. Сейчас есть богатые, злобные, жадные, сильные толпы силовиков, которые сейчас люди не стесняются богатства. Ну, я ничего против не имею, оно заработано, у меня есть друзья очень богатые тоже, у кого-то, кто заработал. Но сейчас не стесняются, а тогда стеснялись. Потому что это было, я вам говорю, это надо было просто, это невозможно передать тем, кто это не видел. Это на самом деле было так. Когда, если ты покупал машину, ты чувствовал как бы чувство вины, что у меня вот машина, а у других-то нет машины. Как-то не совсем прилично, правда? Это как вот, если, не знаю, есть у вас брат или сестра, там, вот вам игрушку дарят, а им нет, например, да? И вот поэтому люди, я думаю, тоскуют сильно. В Литве, в маленьких национальных государствах, где была традиция и миф сопротивления советской власти, где еще была память о суверенитете, который исчез в 1940 году, все советское время это поддерживалось. Это, собственно говоря, вот я помню 80-е годы, то есть человек, который родился в 20-м году, и в 1940-м ему было 20 лет, условно говоря, в 83-м, когда я стал ездить сам по стране, ему было 63 года. Это был человек полный сил. Мне вот 55, я полный сил. То есть это были люди, которые, а что, если ты 20, и если тебе в 40-м было 20 лет, у тебя был выбор, если ты мужчина. Или ты в Красной армии воевал, или ты воевал в немецких коллаборационистских частях, которых было очень много. Я лично знал немало эстонцев, которые воевали и в советской Красной армии, и в фашистских, в 15-й дивизии, по-моему, не 15-й латышской, по-моему, 19-й Waffen-СС дивизия была. И ничего, они жили в СССР. Это ощущение было. В Западной Украине то же самое. Национальные субъекты, там совсем по-другому все это понималось. Там было сопротивление большому... Они никогда не ощущали себя частью большой семьи. Не ощущали. Это были куски иной цивилизации. У них было ощущение, что их изнасиловали. Я Литву очень хорошо знаю, Литву. Я обожал Литву, ездил по ней автостопом, знал там диссидентов, знал отца Альфонса Сваринскаса, который 20 лет просидел в советских лагерях. Ездил по Жемайтии, там, по разным сельским местам, разговаривал с ними со всеми. И, в общем, это было очень интересно. Да, у них было ощущение, что их изнасиловали и что они оккупированы.
Это надо честно признать, что у них всегда было такое ощущение. Несмотря на то, что были, конечно, и партийные работники, и те, кто устроился. Слушайте, ну и сейчас есть члены Единой России, молодежь. Вот вы, не знаю, как вы относитесь, но есть же ваши сверстники, которые спросишь их, они скажут: да, я люблю Путина, люблю Единую Россию. Потому что это карьера, и многие так и жили. Но большая страна, центральная Украина, Россия, так не жила. Национальные субъекты у них было, характерно была Грузия. Распад СССР был необратим с апреля 1989 года, когда в Грузии применили саперные лопатки и убили женщин и мужчин. Это было шок. Грузины были основателями Советского Союза. Сталин, Орджоникидзе, Берия. И именно когда грузины отвернулись от Советского Союза после Тбилисской расправы апреля 1989 года, было ясно, что Советский Союз умрет. Ну, по разным причинам, но ментально, потому что грузины играли огромную роль в цементировании советского проекта, его создании. И когда против них применили армию, это была абсолютно провокация, на мой взгляд, горбачевская, с целью дискредитировать армию и с целью понизить статус Шеварднадзе. Они просто не поняли, что случилось, а потом резко даже все коммунисты, вот все коммунисты в Грузии, я это просто знаю, я это уже просто помню. Я тогда в Москве вышел на демонстрацию Демократического Союза, там против этого жуткого избиения. Они все сказали: мы больше не хотим быть с вами вместе. Но когда национальный, небольшой национальный субъект, консолидация на национальной почве, она гораздо проще. У русских нет такой консолидации. Возможно ли возрождение СССР? Абсолютно невозможно. И я возражал бы против этого. Это было бы насилием над людьми. Нет идеологии, нет запроса на модернизацию огромных масс людей. Еще раз, СССР это был не проект сверху. Это ошибка. Не Ленин, и Сталин, и Троцкий придумали СССР. СССР придумали десятки миллионов русских крестьян, которые пробовали уже, как говорится, свергнуть власть господ. Восстание Разина, восстание Пугачева, революция 1905 года. И только когда встретились, условно говоря, интеллект Ленина, он не был марксистом в том смысле, как ему это приписывают. Он как раз поссорился с марксистом Ленин. Он был вождем русской революции. И огромный крестьянский бунт, тогда это случилось. Люди захотели получить плоды, чтобы их... Что такое? Что они хотели? Реально это же все было в наказах крестьянских. Дети, чтобы учились так же, как учатся городские, так же, как гимназии. Это дала им советская власть. Первый декрет советской власти был о правах женщин. Декрет, собственно, декретный отпуск, вот вы, женщины, ходите в отпуск, это вот первый декрет, еще, по-моему, 17-й год, что женщина беременная имеет право на отпуск, может не работать с сохранением зарплаты. И много чего другого, уравнивание в национальных правах. Сейчас нет такого запроса. Нет, революция невозможна. А революция – это движение масс, а не интеллектуальные действия узкой группы заговорщиков. Оранжевая революция, цветные революции – это не революция, это перевороты. А русская революция, как и американская, это были серьезные революции, которые включали в себя огромную энергию людей. Сейчас у людей зачем модернизация? Под боком пятерочка, магнит, там, не знаю, все есть. С едой проблем нет. Ну да, денег мало, но есть там ОСАГО какой-нибудь, или там ОМС есть, понимаете. Да, города ужасные. Ну, кто об этом думает, по большому счету? Там 6 соток есть, там на выходные выйдешь из окрестностей какой-нибудь Ярославля там, на свои 6 соток, понимаете? Ну и хорошо у тебя, все у тебя отлично будет. Да и в принципе люди сосредоточились на частной жизни. Что если ты в принципе мужик ловкий, оборотистый, да и в жене, и с семьей все хорошо. Ну, будешь крепко стоять на ногах. Ну, а если ты не путевый, там, пьяница или там, ничего не умеешь, ну и будет у тебя все плохо. Все на себя рассчитывают. Абсолютно невозможно восстановление советского проекта. Нет запроса. И все, что говорят те, кто мы восстановим, это просто ложь.